Появился стук задней подвески, визуальный осмотр. Вот что нам дает. Нужно добраться до верхнего крепления. Для этого нам понадобится клипсодер, торкс. Вот сюда торкс. Вот здесь клипсу. Клипса. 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 Снимаем карман. Снимаем люк запаски. Отвертка еще понадобится. Поддеваем заглушечку. Откручиваем здесь аналогичным образом. И здесь, здесь, здесь и здесь светлые клипсы, темные клипсы. Хоть и серая обивка. Разбираем, смотрим. Надо снять уплотнитель, чтобы снять эту накладочку. Здесь нужно снять заглушку. Что мы с вами здесь видим? Вот она причина стука задней подвески. Ключ на 16, головка шестигранная на 6, держать шток. Здесь нужно вот такой вот сюрприз. Теперь либо гайка кол, но здесь есть борт у гайки нижней, неудобно, либо шток амортизатора болгаркой сейчас распилим. Вот таким образом мы здесь разошлись. Комплект для установки. Что такое? Неспокойно? Басов. Ноги болтаются. Что такое? Басов. Что за фигня? Комплект. Нужно совместить, чтобы попало. Рычаг тянет вниз, колеса нет. Нужно будет сжать вот этот шток, и его под своим давлением выдавит вверх. Для того, чтобы поджать и подкидывать колеса, использовали мы козлы. А зачем сейчас его не надо поджимать, Майк? Что не надо поджимать сейчас? Нет, там на 16, Сереж. Да. А на верстаке вручную поджали рычаг, опустили шток, выставили по центру резинку отбойник, отпустили шток, он сам его поджал. Вот здесь вот, конечно, если бы более плотный обжим был бы, исключилось бы оголение штока. Надо теперь держать. Спецключ. Так, под нагрузкой подвески затягиваем амортизаторы. Перед установкой не забываем их прокачать. Собираем пластик. Покажи вот этот замин. Вот это вот из-за того, что у нас
обрывает он ту тонкую шайбу. Здесь вот у нас был целый амортизатор, но видны следы, что тоже когда-то обрывало. Конструктивно от этого можно избавиться: под шайбу, под заводскую тонкостенную, назовем, подложить более толстую шайбу. А происходит с этой шайбой вот что. Ну, видишь, не там рвет, а надо большую шайбу по всему вот этому диаметру, получается, ловить, делать. Получается, еще вот Просто сюда вот надо еще шайбу класть. Со внутренним соответствующим диаметром под шток. Да. Но и опять же, я думаю, из-за чего ее... Она бы жила, если там зазора не было, полиуретан проседает, получается слабина. Шляпа всякая. Получается слабина. И она вот начинает уже, когда у нее ход вот этот. Здесь целая резинка. Это мы разобрали. Притом это давно же произошло у него, получается, так? Здесь вот в сборе, можно сказать, BMW. Отдельно не поменяешь Нет. опорник, да? Не, можно, наверное, сбить. Ну, что-то мне кажется, что вряд ли ты ее снимешь, да? Ну да, собьется, но... Только втулка, куда с того амортизатора, вот это, а где обрубок обрезаешь? Вот она, Втулка. Ее набило, да, там? Вот она. Втулка заржавевшая. А вот он. Шток сгнил, смотри. Подержи вот так. Ну, правильно, туда, где... А где та часть вообще сгнила? Нехватка сердцевины. Вот здесь вот. Собственно говоря, вот оно слабое место. Да, какой-то... Ну, что это? Конструктивчик. Здесь резинка. Может быть, уже вот она, часть ее осталась. Должна быть такая. Защищать. Мне непонятно, где сама втулка. Вот она, втулка стоит. А, осталась, да? Вот она, да, это штука, это втулка. Так, это с гайки. Это верхняя часть вот с этого. Вот сюда, вот так вот. Вот видишь, я просто втулка не могу входит понять, вот сюда. где сам полиуретан. Какой? Вот здесь. Вот он. На втулке. Вот он. А, вот он, да? Разжеванный, да. Вот он вот так вот ставился. Вот так вот. Точнее, давай. Не так он. Вот так вот мы. Вот это было. Вот. Это, а этот наверное, проскочил. Нет, вот так он должен быть. Ну, да. Вот так вот. Просто он сюда проскочил, а здесь вот он должен вот таким вот образом, видишь? А его уже сюда продавило, и он принял такую форму продавленную. Короче, все развалилось и вылетела стойка. Да, в салон. Пук. И у них это, походу, беда. Говорю, надо просто периодически смотреть. Да, шайбу надо толще ставить. И... Вот эту, да? Либо вот у токаря заказать прям вот такую, только толстостенную, да? Ну, возможно. А что, проблема, что ли, для токаря такую сделать? Нет, проблема для владельца. Не, разобрать к токарю. Зачем нужна такая машина такой стоимостью, чтобы к токарю? Не, ну видишь, сама стойка нормальная. Ну, все, закончили, собираем пластик. Петли. Вот с этой стороны было установлено правильно под обивку нижняя часть. Вот здесь вот должны быть усики, имеют изломы, вставляются они вот в это отверстие, вот так заводятся, а потом болтом прикручивается. И снаружи обивки, как вот здесь вот, уже декоративная накладка.